Саджалин, садовод, наш садовод, неугомонный дед. Ему, пожалуй, 90 лет, а он восход засветится едва. Уж на ногах засучит рукава и в сад с лопатою цветы сажать, или верхушки явно постригать, или грядки рыть, как густо там и тут. Фиалки, маки, ягоды растут, с весной дружно прилетают в сад. Друзья крылатые, старик и брат, а в мае, в первых числах, юн и чист, березовый зазеленеет лист, и молодеет дед, и со слезой глядит на низкий ивничок косой. Пройдут года, здесь ивы прошумят, и молодежь придет, похвалит сад. А если и умрет он, садовод, сад будет жить, цвести из года в год. И счастлив старик, лиственница друг, о нем споет печалец на ветру.